Я укрыла тебя от дождей, от ветра. Ты в моих набежавших стихах, в ответах грустной осени, тени дней, а главное, ты со мной между всех ветвей недавних, ливнем нежности и теплом, сквозь туманы. Нету зим где и нету оков, нет обмана. Я укрыла тебя, таясь в тихих ветках, южным вдохом немых морей, синью редких. На земле нет таких, как ты. Ты безмолвен, убегая ко мне в мечты, в сон.